Продолжаем линейку новогодних блюд, и сегодня у нас отбивные с орехами. Для этого нам понадобится панировочные сухари, крепкая горчица, мед, арахис, лимон, апельсин, лайм, яйца, соль, перец, масло. Когда вы будете выбирать свинину, вы можете взять классическую отбивную. Поэтому я специально кусочек оставил, чтобы вам показать. Но у меня отбивная, переходящая плавно в ошеек. Если я буду делать отбивные чисто с ошейка, они могут немножко быть жирноватые. И вы должны попасть в этот кусочек, который находится между ошейком и отбивной. Этот промежуток, он небольшой. У него обычно вес достигает у свинины 1,5-2 килограмма максимум. Поэтому приблизительно рассчитывайте. Для отбивных подойдет просто идеально. Вот как он выглядит. Он в меру жирный. Отлично. Для отбивных подойдет отлично. Вот чисто отбивная, уже переход заканчивается. Вот переходящая часть. Вот ближе к ошейку. Это классическая отбивная. Все, прожилки закончились. Для птицы более гладкая поверхность, для говядины самая острая, и для свинины средняя. Возьмем соль. Перец мелкого помола. Люблю большие отбивные, сочные, вкусные. Вот маленькие не делайте, делайте большие. В переходящей части, где-то на окраине, иногда может попадаться жирок, поэтому я его отрезаю. Вот это отбивнушка. Аж светится. Когда-то мы ехали компанией в придорожном кафе, остановились покушать, и нам подали вот такие вот отбивные. Они были огромные, хрустящие и в орехах. Я запомнил это на всю жизнь и хочу этим рецептом поделиться с вами. Пока отбивные отдыхают, сделаем соус. Почему? Потому что горчица должна немножко подышать, от нее должны отойти пары. Потому что если вы сразу сделаете соус и будете употреблять, он будет немножко рисковатый, может не зайти. Но я вам гарантирую, он вам зайдет на 5 с плюсом, если вы дадите ему немножко подышать, хотя бы минут 15. И тогда он перемешается, а через час он вообще будет супер. То есть сделайте соус и через час на стол. Одну пачку горчицы. Мед возьму 50 на 50 с горчицей. Соединение этих цитрусов это просто взрыв мозга. Поэтому, чтобы соус заиграл по-особенному, я возьму половинку апельсина, половинку лимона и половинку лайма, сок и цедру. Добавлю это все в соус. Пропорции мне не нужны, потому что апельсин самый большой, самый сладкий. Лимон в меру кислый. И самый кисловатый и ароматный это лайм. Поэтому эти три пропорции идеальны. Да, и еще. Когда вы будете использовать цедру из фруктов из этих, запомните, всегда их нужно мыть под краном. Всегда. Не просто водой, а с губкой, потому что вы просто-напросто натрете себе в блюдо воска. Потрескается оболочка, поджариваем и можно снимать. Остывает комнатная температура и в блендер. Орехи в пыль не взбивайте, чтобы процентов 30 ядро осталось. Сухари с орехами перемешать до однородной массы. Возьму 4 яйца, надеюсь мне хватит, нет, тогда добавлю. Мясо в муку, потом в яйцо, потом в панировку и на сковородку. Если вы перепутаете, сначала мясо отправите в яйцо, а потом в муку, у вас сильно много прилипнет кляра. Это не те отбивные будут. Масла наливаем много.
Ну что, дорогие друзья, отбивные готовы. Тем более, следующий год тигра. Поэтому тигр любит мясо. Такие отбивные будут просто актуальны на вашем столе. Вот поджаренный арахис, он хорошо гармонирует с мясом, очень хорошо. Он придает какую-то пикантность, такую в меру, структура такая интересная, когда употребляешь. Очень вкусно. Это однозначно бомба. Такое сочетание цитрусовых просто взрывает мозг. С медом, с горчицей. Соус получился просто волшебный. Он очень сильно гармонирует с жареным орехом, с хорошим мясом. Я считаю, что такое блюдо на праздничный стол просто зайдет. Вот просто залетит вот на 5 с плюсом. Если вам понравилось блюдо, ставьте пальцы вверх, либо вниз. Подписывайтесь на канал, на страницу Instagram, группа Facebook, все будет в описании. Это второе блюдо, которое мы готовим. Первое будет тоже в описании. До этого мы готовили скумбрию. Я хочу всех поздравить с наступающим Новым годом. Всем крепкого здоровья, чтобы вы и ваша семья была крепкая, сильная, как тигры в следующем году. Пока.